Итак, Антарктида. В прошлый раз мы с вами говорили, и такая версия была, но это фантастическая версия, это не подтвержденная, что якобы вот в Антарктиде некое какое-то древнее гигантское НЛО начало растаивать, оттаивать из-подо льдов, и тому много разных косвенных свидетельств, там, допустим, какие-то слухи среди полярников, закрытых частей экспедиции, слухи, вот опять же, от всяких уфологов, исследователей непознанного, инсайдеров и так далее, и так далее. Но здесь такой, знаете, вот напрашивается сценарий фильма «Нечто». Все мы с вами это знаем. Вот этот фильм страшный, как бы к нему не относились, но достаточно любопытный. Потому что Антарктида огромный ледяной континент, там может находиться действительно все, что угодно. И фильм «Нечто» на это намекает. Но вот чтобы, так сказать, добавить вот в эту фантастическую нотку, разбавить ее немножко такими правдоподобными намеками, не то чтобы тревожными, но вот интересными. Значит, первая новость у нас была где-то уже год назад, когда в Антарктиде открыли, так сказать, кроваво-красные водоемы. Там прям вот есть картинки в сети, и фото, и видео. Мы с вами это когда-то тоже смотрели, все изучали. Огромные красные потоки вот воды, тающего снега, жидкости там текут в одном определенном месте. И это все есть в интернете. И, конечно, это красиво, это такая вот природная аномалия, но вопрос, природная ли, потому что некоторые выдвинули очень интересную версию, вот в копилку того, что там все-таки что-то такое вот техногенное оттаивает, и даже, может быть, инопланетное, что это следы вот как раз окисления какого-то металла, который подо льдом начал там как-то вот двигаться, активировался. Любопытная версия, мы с вами это обсуждали. И вторая вот сейчас вот пришла новость, это действительно новость, она обсуждается, опять же, сейчас за бугром среди вот исследователей на форумах, что нашли огромное место с аномалией в Антарктиде. Какой-то там, значит, тепло исходит оттуда и какой-то ритмический гул еще, который раздается на сотни километров. То есть что-то словно там действительно ожило и заработало в Антарктиде. Сразу скажу, достоверных фото этому нету, но есть, так сказать, достоверная новость про это. Потому что район труднодоступный, и только-только там сейчас начинаются исследования. Но мы все знаем, что даже если что-то и найдут, то, увы, к сожалению, открыто вряд ли нам в ближайшее время об этом скажут. Тем более на картах даже, если мы посмотрим вот на Google картах, посмотрим место вот это вот в Антарктиде, да, то есть, ну, вот это сейчас схематично примерно, где это нашли аномалию, вот где такие вот тепловые какие-то вот непонятные замечены движения, из-подо льда идут, что-то оттаивает, огромное, гигантское, и откуда звук раздается. Но я имею в виду, если мы посмотрим с вами на Google картах Антарктиду, то мы убедимся в том, что очень много там всего заретушировано. То есть мы здесь это не увидим. Но это понятно, что нам это и не покажут. Это какие-то другие спутники, снимки должны быть спутниковые. Не такие вот для всех. Для нас, для простых исследователей, ребят. Эти даже уже невозможно здесь вот. Зашел вот в Антарктиду как-то масштабом, и уже невозможно здесь обратно вернуться. То есть она даже не дает посмотреть нормально на свои аномалии. Странно, странно, да? Странная какая-то вот история с Антарктидой. Не дают нам посмотреть на аномалии Антарктиды. В общем, здесь мы на картах, на Google картах ее не увидим. Итак, в глубинах Антарктиды обнаружили тепловой очаг, который проедает ледяной щит изнутри и транслирует ритмичный гул на сотни километров. То есть вот вдумайтесь, да, то есть он изнутри ее как бы проедает. И это вот не моя чья-то выдумка, это вот как сформулировали, опять же, исследователи, которые узнали про эту новость. От полярников, от экспедиций там, которые сейчас находятся. Но это, опять же, это в районе американской станции Макмёрдо.
В глубинах Антарктиды обнаружили тепловой очаг, который проедает ледяной щит изнутри и транслирует ритмичный гул на сотни километров. Словно там что-то оживает. В самом безлюдном районе Антарктиды, куда не залетают даже случайные экспедиции, спутники НАСА наткнулись на нечто, что полностью ломает логику климатологов. Представляем картину. Вокруг бесконечная ледяная пустыня и мороз под минус 50, а в одной точке Земля раскочегарилась так, что панцирь льда толщиной в 2 километра начал таять прямо снизу. На температурных снимках это выглядит как огромное алое пятно, которое медленно, но верно проедает себе путь наверх. Сначала ученые решили, ну вулкан проснулся, бывает. Но геологи проверили карты и ахнули. В этом месте никакой вулканической активности не было миллионы лет. Подо льдом работает какой-то другой искусственный источник тепла. Искусственный источник тепла. Самое жуткое началось, когда к этой зоне попытались направить исследовательские дроны. Как только аппаратура оказывалась над жарким местом, датчики начинали сходить с ума. Они ловят ритмичный тяжелый гул, который идет прямо из глубины скал. Это не треск ледника и не шум ветра. Звук настолько монотонный и мощный, будто там внизу работает гигантский дизель или какая-то промышленная установка размером с целый город. Полярники со станции, которые находятся за сотни километров, рассказывают, что по ночам над этим районом иногда вспыхивает странное сияние. Словно под толщей льда кто-то зажег огромный прожектор, свет которого пробивается сквозь ледяную линзу. Версий сейчас гуляет масса, и одна краше другой. Кто-то уверен, что военные тайно построили там глубоководный бункер, и сейчас запустили мощный реактор на полную катушку. Кстати, вот эта версия не исключается. Были такие вот намеки на это давно еще. Другие предполагают, что мы случайно разбудили древний корабль. Вот как раз эта версия, которую вы мне писали. Который спал в вечной мерзлоте тысячи лет, а теперь начал прогреваться и передавать сигналы своим в глубокий космос. Есть и совсем смелая теория, мол, в Антарктиде просыпается скрытая система климат-контроля планеты. И этот внезапный нагрев – лишь начало глобальной перенастройки всей Земли, которую мы не в силах остановить. Интриги добавляет здесь и то, что как только информация об этом антарктическом котле просочилась с закрытой группой исследователей, район немедленно закрыли для любых полетов. Официально говорят, из-за опасности обрушения ледяных куполов. Но независимые наблюдатели замечают, что туда потянулись тяжелые транспортники без опознавательных знаков. Интересно, да? Похоже, там наверху знают правду, но нам выдают порции сказок про подземные озера. На деле же техника на глубине продолжает методично вибрировать, и температура в этой точке растет каждый день. Самое странное, что этот нагрев точечный, словно подо льдом стоит огромный цилиндр, который излучает тепло строго вверх, не задевая соседние участки. Исследователи, которые работали с гравиметрией, заметили, что в этом районе вес объектов меняется. Если вы поставите гирю на лед прямо над эпицентром, она будет весить чуть меньше, чем обычно. Это значит, что подо льдом не просто печка, а установка, которая меняет гравитационное поле вокруг себя. Это объясняет, почему лед тает так странно. Он не просто превращается в воду, он как будто испаряется на молекулярном уровне, создавая внутри ледника гигантскую пустую камеру. Многие связывают это с недавними вспышками на Луне и аномалиями в Марианской впадине. Похоже, по всей планете начинает активироваться какая-то единая сеть, которую древние строители спрятали в самых труднодоступных местах. Антарктида в этой цепи – главный энергетический узел. Пока мы спорим об экологии и тайне ледников, под нашими ногами просыпается мощь, способная изменить наклон земной оси или перевернуть магнитные полюса. И самое обидное, что мы для этой системы лишь случайные свидетели, на которых у машины нет времени обращать внимание. Сейчас же к жаркому месту стягивают спецтехнику для глубокого бурения. Но ходят упорные слухи, что бур просто не может пробить нижние слои. Так называемые алмазные коронки плавятся, натыкаясь на невидимый барьер, который окружает источник тепла. Ну, то есть это вот опять в копилку того, что там все-таки как вот в фильме «Нечто». Что-то подо льдом находится. Получается, что объект подо льдом защищен силовым полем, который поддерживает температуру внутри на одном уровне. Ледяная пустыня перестала быть мирной. Теперь это точка, за которой следят все
вокруг, понимая, что тот, кто первым доберется до этого двигателя, станет хозяином всей планеты. Ну, тоже есть такая версия. Но еще добавляют, что исследователей пугает этот звук, потому что он имеет некий ритм, это ритмичный гул на глубине до 2 километров, и он явно не имеет неприродный характер предварительно. То есть вот как раз, что это? Может быть, вход в подземный мир, в подземелье вход, в Агарту? Может, или чья-то работающая техника? Ну, в общем, вот такие сейчас новости вперемешку со слухами последние идут из Антарктиды, что там явно что-то нашли, что-то оттаивает. Любопытно, любопытно. Ну, как только будут вот дополнительные, конечно же, сведения, я сразу вам об этом расскажу. Поэтому подписываемся.